Я приветствую вас, представители знака зодиака Рыбы. Таро прогноз, неожиданности и сюрпризы февраля 2025 года. Цыганский старинный пасьянс. Давайте узнаем, что же будет дальше, или к чему все идет, для чего нам были даны эти неожиданности и сюрпризы, то, с чем мы столкнулись из разряда «чего мы не ждали». И у нас сегодня две колоды. Пасьянс, как я сказала, старинный, и никогда не знаешь, что совпадет в этих маленьких карточках с их рандомными значениями. И колода Таро, Таро иллюминатов. Мы раскроем, дополним значения на картах Таро. Итак, неожиданности и сюрпризы для вашего знака зодиака. С чем же это связано? Смотрим, я смотрю, и вы смотрите. Что будет дальше следовать? К чему вам нужен этот период февраля? Вот смотрите, какая-то важная дорога или много дорог. Для вас может вырисовываться это как жизненный путь, направление жизненного пути. Могут быть и своеобразные перемены. Своеобразные в плане вашего перемещения. Кто-то задумается о переезде, смене места жительства, такое может тоже проиграться, как первые шаги по направлению, да, не сменить ли мне то место моего пребывания, где я теперь нахожусь. А для кого-то это как высшая какая-то идея, когда есть намерение, цель, которую вы захотите осуществить, конкретизация, может быть, ваших планов. Идем дальше и смотрим, что у вас еще выпадает. Февраль. Неожиданности и сюрпризы. Вот интересно, много карт раскрыла, а значений практически пока не выпало. Хорошо. Значение таки выпало, но, наверное, это ключевое значение. Все остальные не нужны. Вот смотрите, все ваши дороги будут успешными. Корабль – один из символов Меркурия. И это тоже дороги. У кого-то, правда, переезд, перемещение. Или много мелких каких-то дорог. Много согласований, может быть, и по части документов. Или сбываются ваши мечты. Вы уже на пороге перемен, причем добрых. И для вас что-то будет радовать. Для кого-то из вас этот символ будет говорить о том, что вы в центре внимания. Вы как можете менять социум. Вы можете набирать популярность. По этой карте, по этому, точнее, символу будут говорить о том, что вы можете прорабатывать большое количество информации или вам могут предложение какое-то сделать, может быть, и по работе. Каким-то образом вам самим захочется доказывать свою значимость, и это будет для вас тоже, как отправной точкой к вашим новым свершениям. Здесь некогда будет скучать. Какой-то жизненный драйв, он будет у вас присутствовать в течение февраля месяца, но, может быть, это необходимо для того, чтобы вы, ведь всегда перемены подразумевают, что предыдущее что-то мы оставляем как будто за спиной и идем уже в будущее, где-то неизведанное. И поэтому, с одной стороны, относитесь внимательно к информации, но рассматривать ее определенно стоит, потому что никогда не знаешь, откуда придет подсказка. Так вот, для вас какие-то могут быть очень положительные моменты. И там, где была неожиданность или где ее вы видели прежде, здесь для вас возможность, и ее будет важно не упустить. Смотрю, что у вас еще совпало. И, возможно, одно желание для кого-то из вас исполняется, но это как пункт невозврата в прошлое или отправная точка отсчета будущего. Правда, перемены неизбежны. Дороги и перемены. Смотрю, что у вас еще совпало. Буду перемешивать карты и пока смотреть, что еще по значениям. А ведь правда, если мы сложим верхний и нижний ряд, у вас совпадает книга. Это официальное учреждение, поэтому
Какие-то поездки, может быть, согласование по документам, подписание договоров, контрактов, соглашений. Все зависит от того, как вы, какие цели, намерения вы ставите. У каждого здесь свое. Но значит, это все неспроста. Или это все не впустую. Это в конечном итоге это будет к исполнению желания вести. Смотрю, что у вас еще совпало. Ну вот такой важный месяц, как по важным решениям, исполнению важного желания. Ну и где-то вот этот жизненный темп, который будет вам нравиться. Да, я не вижу больше совпадений. Идем дальше. Достанем и проясним на картах Таро неожиданности, с чем это связано. Принц кубков. Это искатель Грааля в этой колоде. И хоть и говорят, конечно, принц кубков это больше про любовь, все-таки у нас кубки, да, это личная жизнь, эмоции, но именно в этой колоде нет. Здесь это, знаете, как какая-то духовная идея. И я должна сказать, у нас лунные узлы поменяли как раз в январе уже теперь свои знаки. И теперь, если прежде это было на оси Овен-Весы, то теперь это вы, мои дорогие рыбы и рыбки. Причем ваш знак – это северный узел, это как основной ориентир, это духовность, это высшая идея или цель, которую мы направляемся, достигаем. А южный узел находится в знаке Дева, вот именно ось рыбы Дева. И Дева – это наш материализм или наша земная жизнь, это наше обустройство быта, это какие-то мелкие детали, вопросы или... Ось нам обрисовывает наши планы на будущее или то, что мы хотим, какого качества жизни или к чему мы стремимся и каким образом мы эту сказку хотим воплотить в реальной жизни. Возвышенное и земное вам нужно объединить. И карта «Принц кубков» обрисовывает все то, что я только что сказала. Возвышенное и земное, ваши намерения, цели и ваша реализация на пороге февраля. Но у вас совпадает, что желание исполнится, поэтому какой-то вопрос или тема, оно у вас решится, и это для вас открывает совершенно новые перспективы. Но нужно еще подумать, как действовать. Правда, нужно подумать и на что-то решиться. Шестерка мечей – это карта заслуженного успеха. Темная карта, а тем не менее, это успех. И любая 6 – это победа. Но эта победа приходит не сама по себе, а вы должны взять правильные ориентиры. Или у вас должно хватить мужества, решимости сделать куда-то первый шаг. Или вы должны определиться, может быть, в феврале для самих себя, что я буду продолжать, а что я буду завершать. Элемент выбора, он присутствует по этой карте. Люди отправились от прежнего берега. И впереди еще темное такое будущее, и им придется исследовать эту землю без карты. Поэтому карта подсказывает осторожные действия, осторожные решения, аккуратные шаги. Куда-то мы не торопимся. Приходится идти в одиночку. Но это для нас, если у нас достаточно решимости и мужества. Вот этот путь мы пройдем. Дорогу осилит идущие, именно идущие, какие-то, ваша активность. Или не просто планы ради планов, а когда вы это переводите в нашу реальность, все то, что я говорила по принцу кубков. И тогда ваш успех приумножится, мои дорогие. Но первые шаги необходимо делать в феврале. Неожиданности. Следом может быть какая-то или неторопливость, или пауза, период своего рода ожидания. У кого-то проиграются ожидания денег, поэтому будьте внимательны к деньгам. В феврале месяце я такое могу сказать. Может быть и какие-то согласования, мои дорогие, вы не можете делать очень быстро. Кто-то задумается, например, о переезде и, к примеру, будет оформлять визу. И для того, чтобы получить этот документ, существует регламент, нужно подготовить еще пакет документов, правда? Это, опять же, мы должны, как и бумагу эту иногда подождать, там у кого-то 5-10 дней, у кого-то и больше, или записаться, может быть, да, в консульство, там, в посольство. То есть, есть такие регламентные моменты, когда мы вынуждены ожидать. Это не пустое ожидание, когда что-то там произойдет. Нет, мы знаем, чего мы ждем. Это какая-то конкретика. И, по сути, по семерке пентаклей мы ждем плодов труда своего. Это когда мы сделали какие-то шаги. И есть период, когда мы, где-то себя не тормошим.
а именно дожидаемся важного решения или важной бумаги, документа, или денег прихода. Вот по части денег будьте внимательны, как я уже говорила, к деньгам. Вот в неожиданностях. Чтобы не было какого-то минуса. Потому что пауза такая может быть по независящим от вас причинам. К чему же все идет? Для чего эти неожиданности были нужны, мои дорогие рыбы и рыбки? Что это? Давайте спросим. Принц кубков. Что же будет дальше? А вам придется, знаете как? Ну, где-то коней, говорят, на переправе не меняют. И вот это как искатель Грааля. Высшая идея. Если вы с ней определились, то потом будьте верны собственным принципам, собственному направлению и рассмотрите все возможности, потому что возможности придут совершенно не оттуда, откуда вы их ждете. Надеемся мы тут сами на себя. Но очень красноречивая карта четверка кубков. Нам показан молодой человек, который смотрит в землю, а в это время ему нужно посмотреть вокруг себя. Нам нужно увидеть горизонты, возможности. Кубок приходит совсем с другой плоскости, не оттуда, откуда ждет человек. И вот уже как будто 3, они пустые, но незачем продолжать созерцать либо их, либо вообще смотреть в землю. В землю смотреть нельзя, мои дорогие рыбы и рыбки, потому что мы в земле увидим? И нам будет важно видеть наш горизонт или новые возможности. И, скорее всего, ваше намерение, цель, план, оно будет несколько видоизменено. Или, точнее, с какими-то новыми вариантами воспроизведения вашего плана. Вот этот кубок, он именно приходит с той стороны, где мы этого не видим, не ждем. И ваша задача воспользоваться или быть предельно внимательным, не думать или не предполагать, что все идет по моему плану. Здесь действительно какое-то как ожидание должно закончиться, исходя из того, что в реальной жизни будет присутствовать. А у вас будет эта возможность. Ваша задача – это увидеть. Слушайте свою интуицию, потому что по принцу кубков идет интуиция. Это лучший подсказчик. Что будет дальше? Где-то вы можете столкнуться с противодействием по принцу мечей. И мы говорили с вами по шестерке мечей. Мы ведь не знаем, что будет. Нам придется пройти какой-то путь шаг за шагом в одиночку. Где-то себя беречь, безусловно. А по принцу мечей мы можем сталкиваться конкретно с людьми. У кого-то это могут быть люди проверяющие, поэтому будьте внимательны, иногда проходят. И в этой колоде карт это бунтарь без причины. Вот конкретно, который врывается в нашу жизнь как персона и пытается нам что-то доказать. В хорошем смысле эта карта проигрывается, когда мы, знаете, пользуемся выверенными действиями. Что я имею в виду? Мы поступаем по закону. Или когда мы, прежде чем осуществить последующий шаг или на что-то согласиться, мы, может быть, перепроверяем информацию, которая приходит на наш порог, не действуем эмоционально. Все-таки по принципу мечей мы как тоже можем сменить направление. Вот мы куда-то шли, и вот мы сталкиваемся с каким-то пунктом невозврата, когда нечего нам туда идти. И вот эта шестерка мечей, вот как трое в лодке плывут, но, может быть, они на какую-то мель наплывают. Нам ведь карта еще не показывает. Это ведь в самом начале пути. Тут мы спросили, что будет дальше. Так вот, если мы как будто сталкиваемся с каким-то стопором, скорее всего, нам нужно будет немножко изменить направление, внести некоторые коррективы. Поэтому корректировать свои планы будьте готовы. В зависимости либо от обстановки, либо от информации. К чему все идет? Семерка пентаклей. В конечном итоге есть люди, которые вас поддерживают. Ваша семья, ваши близкие, ваш любимый человек. Вы достигаете того момента, пункта, когда вы остаетесь довольны. Ведь это по максимуму десятка кубков. Как и вдохновение. Может быть, это как и личная жизнь, или получение денег, или вы определитесь в конечном итоге, достигнете вот этого пункта назначения, или осуществите какой-то переезд, или измените, может быть, место вашего жительства. Все зависит от того, какие планы. Тут, правда, исполняются наши желания. И где-то карты Таро добавляют значение карты Меркурий. И если был какой-то вынужденный период
когда вы дожидаетесь документа, поверьте, вы его дождетесь, вы его получите. К чему все идет? Давайте итоговую карту достанем. Можем ее расценивать как совет или где-то переход на последующий период. Это как март. Королева Пентаклей. Это может обрисовывать человека, важного человека в вашей жизни, который вам помогает. И это проходят надежные люди. Но карта, если мы ее рассмотрим как совет, и вам приглашают вас, по крайней мере, принять вот эти энергии. Так вот, королева Пентаклей, она из любого хаоса умеет отстроить порядок. И она, если мы говорили по принцу кубков, возвышенное и земное, это по части тоже королева Пентаклей. Она любое намерение, план или то, что сначала родилось в ее фантазии, в ее ментальности, она умеет это воссоздать в земной реальной жизни. И это, когда мы воплощаем свою мечту, вы сумеете. Или какой-то ваш творческий план, и опять же вы сумеете. Это будет что-то продолжено, и мы должны контролировать, что мы делаем, как и самих себя, так и не оставлять без внимания нашу мечту или нашу сферу деятельности, или что-то продолжать мы должны. Быть внимательным к финансам, безусловно, но это карта возможностей, это карта, что вас кто-то поддерживает, об этом она тоже символизирует. И значит, есть, может быть, человек конкретный, который поддерживает, и тогда для вас, мои дорогие рыбы и рыбки, самое время. Но знаете, как выполнить свою миссию или на что-то решиться. Потому что идеальный момент, поскольку вы имеете поддержку. Здесь, как вы, поддержка, может быть, человека близкого, безусловная для вас поддержка, когда вы можете в нем быть уверены. Но для вас, может быть, существуют некоторые пункты, когда приходится себя менять или, как мы говорили, корректировать планы в зависимости от той реальности, которая присутствует в вашей жизни. Может карта символизировать еще и конкретного человека, не только который вам помогает, а дает дельные советы или помогает вам определиться с каким-то направлением. И тогда к советам этого человека следует прислушаться. Вы отстраиваете новое качество жизни, мои дорогие рыбы и рыбки. Определяетесь с чем-то. Получаете уже вот эти, это не бонусы, а вашу заслуженную победу. Но это нужно как-то правильно продолжить. Или приложить эту победу на дальнейшее продолжение какого-либо проекта, у каждого по-своему, и сделать это грамотно, надежно. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.